Ходит ветер по лесу, в поле он заходит. Обходит ветер тополе, к городу подходит. Что за диво, он давно не видывал такого. В городе давно темно, но нет пути иного. Вот несется вдоль дороги, к стенке вбок уходит. Чувствует души пороги, на кладбище заходит. Множество невинных душ оставили там тело. Куча дождя луж там осиротела. Вот обходит кладбище, внезапно становится. Спросит он Луну: кто ж здесь захоронен-то? Отвечай, Луна-голубушка, только поспеши. Мне еще, о кумушка, столько дел в тиши. Здесь лежит уж множество значимых людей. И любовь их сронена, и множество идей. Но не всех. Вот, например, Алексей у врат лежит. Он отнюдь не лицемер, но под землей спит. Любовь его бессмертной оказалась, и идеи люди понесли. Ох, во что же зло ввязалось, ему лишь гибель впредь сули. Спасибо за внимание. Расти будет свобода, Россия будет счастлива. Все спокойно, Алексей.